Ну да, наверное. Реально я уже устал сам наделаться просто. Ага. Ага, давай еще раз снюхай тебя. О, и метель прекращается, прикольно. Ехал вообще. Ага. Ну давай. Ух ты, ё-моё! Бля, Димон, пиздец! Чувак на облом пошел, да вылетел, пиздец там, блядь. Авария, блин. Да вот, да. Ебануться, блин. Все, сейчас, блин. Девка. Ага, все, давай. О, да, я выебывался. Пиздец. Ай, и полиция даже не остановилась. Паны, сука, блядь. Пидорасы ебучие. Ладно. Все это надо ли, ведь друг от друга мы надо ли, мы будто на картине удали, а ты смотри и удали, мне все это надо ли, ведь друг от друга мы надо ли, мы будто на картине удали, а ты смотри и Надо только, чтобы было сфотографировано его маркировками. Он на его мощность скажет. Занесло нас. Сломалась машина. Нет, не сломалась, нас занесло просто. Так, все хорошо, спокойненько едем. Вот это нихуя себе!
Что творит? Вот поэтому и матерюсь. Куда-то я встал, ёб твою мать, блядь. Молния 136. Не останавливаться, 7-я модель, по 22 апреля подхожу к энергетикам. Внимание, не останавливайся, 7-я модель, двигайся по 22 Энергетиков прошли в прямом, подходим нефтезаводская. Завершить молнии. До связи. Окажите помощь, 106. Принял. Принял.